Так, буду начинать новую торговую сессию. Видно, кто смотрит за моим каналом, видит, что фон задний немножко изменился. Это второе такое видео. Приехал на пару дней в деревню к родителям, поэтому вот так. Закончил вчера я торговую сессию с балансом 126,5. Я плюс-минус округляю, чтобы было удобнее, 126,5 долларов. И будем начинать сейчас искать монетки. Посмотрим, как рынок сейчас ходит, какие ситуации нам удастся найти. Так, давайте сразу я лучше скринер открою по объемам. Если здесь что-то необычное, кроме биткоина, эфира и стандартных вот этих тяжелых монет. Вот монетка РВН. РВН. Можно ее добавить, так как там проходят большие объемы сейчас. И обычно ее нету на таком месте в скринере. Что мы видим здесь? Тренд вверх. Была небольшая остановка, и сейчас мы падаем. В процентах, кстати, в процентах это не очень прямо оно движется. Вот тут сколько все вот это падение. Но если считать безоткатное, то 2% плюс-минус. Ну, кстати, возможно, вот здесь кто-то заходили в лонги, пытались ловить какой-то откат. Не знаю, я посмотрел бы, пока просто добавлю эту монету, потом посмотрим. И в скринере давайте уже основный параметр, по которому я смотрю, это изменение цены за час. То, как цена в процентном соотношении изменилась за последний час. И еще монетки, которые резко падают, либо летят. Вот мы видим STO и AXL. Давайте их добавлю, STO и AXL. STO есть. Отлично, такой график мне нравится. И AXL сразу же добавим. AXL. Так. Отлично, в принципе, кстати, вот. На часовике мы видим, что было внизу накопление, пробили вверх, немножечко постояли и вкатали почти весь рост вниз. Так что в принципе, я бы посмотрел на то, как тут цена стоит. И тут можно отыграть по-разному. Можно отыграть и в лонг, и в шорт, смотря в какую сторону сейчас начнут заманивать трейдеров. Тут мы что видим на AXL? На AXL, кстати, AXL раньше он сильно летал. На небольшом откате он просто стоял на месте, и сегодня он продолжил рост. И довольно-таки неплохо он летит. В процентах. Вот, кстати, вот эта большая зеленая свеча 1,5% за минуту. Довольно неплохо. В принципе, да. В принципе, возможно, здесь хорошее место для шорта, но пока не буду заходить, так как я чуть поздновато это уже увидел. И в принципе тут буквально 1% их можно было взять вот на 43,8. Но я тут не увидел, что, скажем так, поздно увидел эту ситуацию. Кстати, интересно, вот здесь, возможно в лонг торговать. Здесь будем, но также я немножко еще подожду, соберу чуть побольше информации, чтобы уже точно знать. Так, тут мы смотрим на 5-минутке, мы видим довольно интересную картину. Здесь мне больше нравится в шорт, но для этого как будто бы мы еще должны постоять,
чтобы собрать чуть побольше лонгистов. И желательно поставить где-то вот выше 2,20. 2 центов, там, 20 каких-то подцентов, или не знаю, как оно называется. Ой-ой-ой, стоп, я тут пропускаю, тут сильно падает СТО монетка. А вот тут уже могут кто-то заходить возле уровня, остановились прямо возле уровня поддержки. И если мы не будем сильно откатываться, а постоим прямо, то я бы заходил бы в шорт. Интересно, интересно. Сколько в процентах? Больше 2%. Вот это просто минутная красная свеча была. Непонятно. Она не очень сильно низко стоит здесь. Просто если бы цена не дала такой относительно сильный отскок, как почти половина движения цены, а если бы постояла на месте, можно было бы дальше заходить в шорт. А так как она начала откатывать довольно сильно, в принципе, уже здесь могут люди также заходить на понижение, открывать шортовые сделки. Поэтому я не уверен, что здесь прям хорошая точка входа для шорта. Но и лонговать здесь страшно, так как можно заходить в лонг с короткими стопами. И это также может привлекать трейдеров. Примерно, кстати, на 75 мы остановились, круглая цифра, чуть выше. Это тоже знак того, что могут заходить больше в лонги. Но при этом, в принципе, картина страшная. Так что это немножко отталкивает. Я бы сказал, неоднозначная ситуация. Кстати, монетка B2 полетела. Быстренько ее открою. Очень хорошо. 6% или сколько там движения цены. Без откатов. Просто на часовике мы видим просто сильно нисходящее движение, которое пробилось вот этим импульсом. Я бы здесь, кстати, заходил в шорты, но только немножко подождал бы каких-то обманок, скажем так, какого-то отката и небольших восходящих движений. И потом бы я... Мне кажется, тут вот это тут отыграет тот сценарий, когда цена резко выстрелила и безоткатно вкатается вниз. Но будет у людей играть, скажем так, то чувство, что ну, вот этот весь рост был же не зря, должно быть какое-то продолжение, не может быть весь вот это рост, а дальше будет только падение и падение. Если будет отыгрываться этот сценарий, то мы просто, в принципе, зайдем на каком-то откате и на остановке цены. И можно будет взять хорошее движение вниз на несколько процентов. Так что вот так. Тут мы... Тут есть остановочка, но, как я говорил, ситуация продолжает быть неоднозначной на монетке СТО. Поэтому жду. Тут также мне не до конца нравится. Так. B2, AXL еще делал небольшой прострел. VVV. Также вот монетка VVV падает, подошла к какому-то уровню и там задержалась. Давайте я открою ее как пятая монетка, за которой я буду следить. Интернет немножко подлагивает. Ну да, мы здесь было какое-то накопление, его пробили и сейчас держимся на низах. Просто так. В принципе, возможно, здесь можно взять лонговое движение, но, кстати, в процентах не очень сильно мы ходим. О, а вот тут уже начинается быть интересно для меня. Возможно, взять тут
Зашел в шорт, но я не уверен, что я прям в хорошем месте зашел. Тут я как бы больше зашел заранее. Я стараюсь заходить в таких местах, там, где чувство, что сейчас пойдем, ну, в другую сторону, скажем так. Например, если я хочу открыть сделку в шорт, то у меня должно быть чувство на графике, что в шорт мы можем дальше не пойти. Есть хорошая возможность заходить в лонги, там с каким-то желательно хорошим соотношением, и поэтому это довольно-таки лонговая для меня ситуация. Но вот здесь пока нету сильно лонгового такого чувства. Но, как я говорю, я надеюсь, что будет какой-то резкий вкат, и там уже попытаются ловить люди то, что, скажем так, нисходящее движение закончилось. Пока впечатление, что это просто откат, и мы его по-любому вкатаем вверх. Это, кстати, плюсик к шортовой позиции, в которую я стал. То, что лично у меня нет чувства, что это прям полноценный какой-то разворот, и дальше цена может не пойти. На часовике мы выбили несколько, скажем так, максимумов. В теории это можно еще даже выше сходить, но я не уверен. Вот здесь, блин, возможно, я в плохом месте зашел, потому что если мы пойдем примерно к моему стопу, сценарий сохранится, скажем так. В принципе, там будет еще больше усилено чувство, что мы полетим дальше в лонг, поэтому интересно. Но, кстати, должно быть только медленный подход, так как дать возможность зайти трейдерам позиции. Потому что если будет просто резкий импульс прострел, то на таком импульсе никто зайти не успеет. А будут уже заходить только на каких-то остановках либо откатах. Поэтому наблюдаем. Хочется мне. Вот, кстати, в похожих ситуациях, я когда вижу, типа, что в принципе сделка хорошая, но сейчас идет как бы не в мою сторону. Я раньше мог докупиться примерно, ну, чуть по лучшей цене. И тем самым стоп чуть подальше поставить. Но я бы уже был на двойной какой-то объем сделки. Но и в последних видео я там делал небольшие итоги и пришел к такому выводу, что мне нельзя перезаходить и увеличивать объем сделки. То есть если я зашел примерно вот на такой объем со своим стандартным стоп-лоссом, то примерно с ним я и должен остаться, не добавляться, не усредняться и ничего такого не делать. Поэтому так мы и сделаем. Не буду я здесь, если бы не выбило, я просто в эту монету не торговал. Хотя, в принципе, мне кажется, здесь очень хорошая ситуация. И даже и меня, в принципе, если выбьет, вполне по сценарию пойти дальше вниз. Кроме резкого импульса, как я говорил, резким импульсом без остановок действительно может продолжиться движение. Но этот сценарий более-менее, точнее, менее вероятен. Так, тут мы видим. Хм, довольно интересно. Но тут так как будто, не знаю, мне почему-то, в принципе, по логике. Тут можно зайти в лон с маленьким стопом, глобально лонговые движения. Но почему-то тут не возникает такое чувство, что вот сейчас мы полетим. Возможно, потому что остановки и падения как-то долго происходят. И нет тут такого чувства, что нужно прямо сейчас заходить. И это мне не нравится. Я бы здесь зашел бы в шорт, но так как нету сильного желания лонговать, возможно, тут заходят малое количество трейдеров в лонги. Поэтому, наверное, эту сделочку я пропущу. Да, возможно, тут я бы хотел, кстати, взять где-то 1,2 движения. Вот за вот этот минимум, скажем так, чтобы собрали стопы. Но почему-то мне не нравится она. Тут
Тут у нас пока все нормально идет. Вот это, кстати. Цена притормозила возле уровня, скажем так, возле уровня такой поддержки. Это, в принципе, лонговый сигнал. Но я не уверен, что здесь сильно много заходят в лонги. Слишком страшное движение вот это было. Так что пока наблюдаем, ждем. Так, тут что у нас за монетка? Вот, кстати, примерно результата я жду по вот этой монете. Был резкий импульс, и вот просто безоткатно его вкатали практически туда, откуда вы начинали. Тут я жду какую-то похожую ситуацию. Давайте еще в токенах быстренько выставлю Take Profit. Тут, наверное, выставим чуть больше, чем стандартный 1%, так как есть возможность подтянуть сделку. Давайте думать, где примерно... Так, ну вообще, примерно процентика полтора просто от любой какой-то остановки, вот если будет импульс, я бы закрылся. Ну, 32,51. Далее же 52. Сейчас поставим вот сюда Take Profit. 1 к 2. Если я не ошибаюсь, примерно $2. Да. Но это здесь я закроюсь только если меня закроет прям импульсом. Будет импульсное движение в мою сторону, потому что импульсное движение более непредсказуемое. Оно может и вкататься и полететь дальше вверх, либо же продолжит движение, но им... А если будет плавный, скажем так, плавное движение вниз, то на всем вот этом движении будут заходить больше лонгистов. И в принципе можно будет и еще чуть подальше ставить свой take profit, так как точка, где всех побреют, будет становиться все ниже и ниже. Только резким импульсом побреют так, что без возможности, скажем так, набраться в шорты или в лонги. Вот резкие импульсы не дают такой возможности зайти в позицию. Но тут, к сожалению, у нас такой случился импульс. Меня закрыло по стоп-лоссу. Интересно, здесь просто продолжится движение вверх и дальше импульсное, либо же вкатается и пойдет дальше. Но эту монету уже я торговать не буду, так как я здесь получил первую сделку в убыток. Но ради, скажем так, ради опыта и какого-то анализа я просто продолжу потом поглядывать буду на нее, чтобы понять, либо тут продолжатся импульсные движения вверх, что, кстати, вероятно. Чего я и опасался, когда заходил. Я входил в эту сделку и говорил, если меня выбьет, то только импульсным движением. Но я подумал, что такой исход менее вероятен. Кстати, 1 к 1 я бы здесь забрал бы свой take profit, но решил потянуть. Но я не считаю, что это ошибка. В принципе, в таких сделках часто идут большие движения. Тут мы что видим? Тут цена как-то вообще неохотно движется. И если честно, это все плюсик к тому, что чтобы здесь шортить. Ну, типа с трейдером, скажем так. Я думаю, здесь лучше лонговать. Смотрите, сейчас попытаюсь думать, как большинство трейдеров было сильное движение, вкатали весь рост. Это уже, скажем так, плюсик не в пользу лонгов, что мы вкатали все это движение и подошли к уровню. Цена не отскочила, цена начинает как-то еще поджиматься, все вот эти вкаты, они продаются и пока поджимаются, я бы сказал, даже возможно больше вниз.
потому силы покупателей здесь не особо много. И если начнется еще какое-то вот движение, возможно, и здесь уже зашло достаточное количество трейдеров в шорты. Но я не уверен. Я бы сказал бы, что вот здесь еще была больше неопределенность. А только вот на последних свечах появилось желание заходить в шорт, так как силы покупателей не очень много. Поэтому, возможно, нужно еще немножко подождать, чтобы еще вот эту, скажем так, ловушку полностью дорисовали, и, возможно, нам получится зайти где-то пониже в лонг. Но есть также всегда вариант, что пойдет без нас. Но я надеюсь, что дадут мне точку входа с хорошим соотношением и с хорошей вероятностью, скажем так, что зайдет в профит. Тут было просто падение, остановка, падение. Остановка, кстати, остановка. На этой остановочке не особо... Интересно. Тут не особо верится в лонг, если честно, так как мы видим, как сильно график падает. Какая-то проторговка, падение, проторговка, падение. Очередная проторговка интуитивно кажется здесь, что будет падение. Если еще и мы начнем какое-то такое небольшое движение, то я бы заходил бы в лонг. Вот это мне монетка, как я говорил, она не особо нравится. Хотя здесь проходят большие объемы. Но нет. Нет. Давайте посмотрю. А, Стоп, это... Ой, кстати, B2 продолжилось движение. Вот был резкий импульс, все же пошло движение резко импульсное вверх. Тут, к сожалению, не отыграл мой сценарий, и я тут был неправ. Так что вот так. Что мы видим? Кстати, хотел посмотреть, может какие-то монетки еще ходят. Скейт какой-то зажимается, возможно, ждут прострел в какую-то сторону. Брокколи подошло к уровню и остановилось. Мне такие ситуации не особо нравятся, так как можно зайти в лонг с маленьким стопом, но также большое движение шортовое, скажем так, большие красные свечи. Также здесь могут заходить и в лонги. Поэтому такую сделку я пропущу. Да и особо прямо сейчас никаких других я не вижу. Давайте... Что у нас здесь? Тут мы ждем. Вот этот график, в принципе, мне особо и не нужен. Хочу я здесь просто по топу посмотреть, какие монетки, может, их нету в скринере, они падают, либо же растут. Давайте сейчас сразу прокладываю буквально монеток 5 по падению, и потом также несколько монеток по росту. Ну, что-то оно все стоит на месте и особо никуда не идет. БМТ, кстати, на хаях цена остановилась. И как будто поджимается. Есть такое небольшое чувство, что мы можем полететь. Возможно, тут хорошее место, чтобы зайти в шорт. Но я не уверен. Хм, не знаю. Я понаблюдал бы за этой монетку. Скейт, если я не ошибаюсь, скейт, я говорил, похожая, да, ситуация.
Также монетка на максимумах остановилась. Потихоньку поджимается к ним. Так, скейт. Так, это что у нас? Джелли мы вчера торговали. Да, но она, кстати, сильно ходила. И сегодня довольно сильные движения давала. Но сейчас она просто очень медленно двигается. В процентах еще довольно допустимо, но характер движения, что и цена идет медленно в одну сторону. Мне такое не очень нравится. Боб, да? Это монетка Боб? Да, Боб. Также вчера торговал, похожие, сейчас похожие движения, как и Джелли. USTC. Это что? Какой-то стейблкоин, который не очень стабильный оказался. Потому что цена его 1 цент, а не доллар. Нет. Быстренько проклацываю. Может, что-то вижу, какие-то резкие вот такие палки. Да? Также вот эта резкая палка, это всего процент. Это уже не такие волатильные монеты. Рано я зашел не на том импульсе. Вот после этого импульса похожий сценарий был. Можно было взять уже 3% движения. Так как я увидел вот здесь, зашел, подумал, что будет вот такое похожее движение здесь. Но, к сожалению, такое не случилось. Кстати, блин. Тут хочется зайти в шорт. Точнее, есть так хочется зайти в лонг. Но я говорил, что эту монетку не торгую. Но также я до сих пор иногда нарушаю. Блин, хотя как будто звучит как отговорка. Если я до сих пор иногда нарушаю, то это в принципе не делает мне разрешения торговать этой монетой сейчас. Так что, скорее всего, тут-то я торговать не буду. Ну, хотя, если я сейчас увижу какую-то палку вверх вот сюда, то я, наверное, все же зайду в шорт. К сожалению. Блин, ну был слишком быстрый прострел. Ошибка. Скорее всего, здесь я словлю сейчас убыток себе быстро. Не нужно было заходить в эту монету. Зачем? Ой, когда я уже это преодолею. Фух. В моей голове сразу такое оправдание, это как бы не очень критическое нарушение на все мои слитые депозиты. И, скажем так, большинство убыточных дней начинается с таких некритических нарушений. Потому что я там немножечко зайду на какие-то полуобъемчики, либо же там зайду всего один раз при заход, а потом начинается выход за лимит на день и остальные какие-то движения такие непонятные.
Кстати, процента полтора-два в теории можно взять за вот этот какой-то перелоу, смотря как цена будет идти, если будет медленно идти, и какие эмоции будет вызывать. Если эмоции вызовет, что как страх, что мы сейчас еще один откат будет, то можно будет даже чуть дольше подержать. А если страх такой, что мы уже дальше пойдем вниз и страшно открывать лонговые позиции, то нужно будет закрываться просто по рынку. Но пока поставим примерно вот сюда за прострел 94 где-то. Это так, если будет какое-то резкое движение. Так, оно мне звонят. Ой, так, к сожалению, нужно срочно отойти. Но у меня здесь стоит Take Profit Stop Loss. Поэтому, наверное, пусть пока запись будет, либо же выключить потом на начале торговой сессии сказать, как она закрылась. Так, ну просто пришли гости, поэтому нужно, нужно отойти. Так что, наверное, я сейчас запись этого прекращу и просто в начале следующего видео скажу, как эта сделка закрылась.